Сергій Куніцин народився 27 липня 1960 року в Туркменістані. За світою інженер та економіст. Колишній голова Ради міністрів Криму, народний депутат України. Спеціальний святковий проект Велика країна на радіо РФМ у студії радіо РФМ Віталій Науменко. Далі до вашої уваги, шановні радіослухачі та телеглядачі. Програма від першої особи. Незалежність, як головна визначальна ознака сьогоднішньої України, як уособлення наших дій і наших помислів В новій Україні вже 24. Ми світу марш незалежності, як нагадування про славне минуле, як демонстрація незламності духу і волі, як свідчення раз і назавжди обраного курсу до Європи, курсу до справжніх людських цінностей. Вони агресори та терористи нам у цей святковий день, чергові святкові шалені обстріли українського сходу і чергові нове загострення ситуації на линии Контакту про відгомін свята у наших душах і серцях, про те, як захистити головне свято країни, про війну за незалежність, яка все ще триває, і перемоги, в якій можна досягти, лише поєднавши оборонні зусилля, дипломатичний хіст, політичну відповідальність і залізну витримку, далі із нашим сьогоднішнім спеціальним святковим гостем. Я його із задоволенням представляю: народний депутат України кримчанин, представник фракції Блоку Порошенко, Сергей Куницын. пара Сергею. Доброго вечера. Доброго вечера. Дякую, що знайшли час, можливості прийти до нас і сподіваємося, як завжди, почути від вас оперативні, цікаві, аналітичні коментарі. Я думаю, дорожня карта сьогоднішнього дня вона була задана Петром Порошенком, президентом України, під час виступу на майдані незалежності. Під час маршу незалежності все сформовано, все розкладено, як кажуть, по полицях. Яке враження на вас? Давайте почнемо з цього з справи виступ президента. Ну, достаточно такой уверенный, жесткий выступление. Очень жестко прошелся президент по нашему северному соседу, по Российской Федерации. Ничего не скрывал, открытым текстом называл вещи своими именами, несколько раз назвал агрессором. Ну, ДНР окрестил Мордором, как из мультфильмов, да. Поэтому достаточно жесткое выступление. И Само мероприятие было достаточно такое, я бы сказал, человечное, потому что все-таки вот эта фишка с вручением знамен боевых, как бы воинским подразделением, да, может быть, не было как в прошлом году военной техники, но я как человек военный, как председатель там ассоциации афганцев Украины, мне конечно бросилось в глаза, что армия украинская уже другая и по внешнему виду, и по выправке, и по, и по духу в отличие от э, даже прошлого года, прошлогоднего парада. Вот. В прошлом году мы, мы все-таки переживали и переживаем, что нам опять устроят, будет попытка устроить Иловайск второй. А, такие как бы соблазны там у наших противников нашей страны независимости имеются. И если вы помните, в прошлом году как раз, так сказать, войска с парада уходили на войну, а там как раз разворачивался этот котел, трагический для нас, об этом тоже президент сегодня сказал, но, слава богу, наши противники получили под зубам, были попытки, да, вот последние недели там под Маринкой прокачать, скажем так, украинскую армию, но я думаю, они почувствовали, что при всех наших сложностях украинская армия сегодня уже другая, она способна дать отпор. Ну і Мар'їнка, і Старогна... Старогнатівка і да. Дебальцево. Да. Я думаю, ми вчимося дуже швидко е, воювати. І на думку американських генералів, а це визнані вояки, е, дуже швидко опановуємо військову науку. Ну, ви згадали цікавий пасаж про те, що Петро е, Порошенко фактично е, чи не вперше. Я думаю, е, цей період, так би мовити, натяків, якихось на він завершується, і ми, очевидно, ситуація така і життя таке починаємо називати нарешті, починаємо називати речі своїми іменами. Президент да. України сказав. Що агресія з боку Росії забрала життя майже 2100 тисяч українських воїнів. День Незалежності майже збігається з роковинами жахливої трагедії під Оловайськом, яка стала наслідком прямого вторгнення підрозділів російської армії на території України. Минув рік, сказав президент, але ця глибока рана не гоїться, Біль не минає. Загалом же агресія з боку сусідньої держави забрала життя майже 2100 тисяч наших воїнів. І одразу, як в тому прислів'ї, як кажуть на злодії і шапка горить. Моментальна практична відповідь від згадуваного вами Лаврова, міністру закордонних справ Російської Федерації Лаврову не сподобалося, що президент України назвав Росію агресором. Про це повідомляє прес служба МЗС Російської Федерації. Подібні абсолютно голослівні і нечистоплотні заяви президента України Петра Порошенка вже стають буденними. Важко позбутися думки, що їхня мета зламати генетичний код, який забезпечує правильну єдність наших народів. Я думаю, що у нього цього не вийде. Сказав Лавров. Снова про единство с народом, ты самый проще говорить, вы сейчас президент Российской Федерации. Вы знаете, мы год назад депутаты афганцы по поручению президента прямо с парада уехали на Донбасс. И как раз приехали в Краматорск, и нынешний руководитель службы безопасности Василий Грицак тогда показал нам 10 пленных русских десантников. Помните известные вот те 10 человек, которые взяли тогда в плен? Які заблукали в лесу. Да, которые заблудились в лесу. И я участвовал, принимал активное участие в комиссии по Иловайску. И генерал-лейтенант Хамчак, который командовал нашей группировкой, очень порядочный боевой генерал, он открытым текстом говорил, что как бы на, каждом, на каждой сопке, на каждом углу были российские войска, и они даже вели переговоры с нашими бойцами, и как бы должны были два взвода десантных прийти российских, чтобы сопровождать две колонны. Но пришел один взвод, одна взводная группа российских десантников, которые потом так резко оттуда спрыгнули, потому что они знали, что будут что будет с нашими солдатами, что будут эту колонну расстреливать. Поэтому, ну, послушайте, действительно вы правильно сказали, что пришло, наверное, время называть вещи своими именами. Но если я тоже противник отождествлять российское руководство с российским народом. Там десятки миллионов людей, которые любят Украину там и миллионы этнических украинцев живут и а работают с советских времен, поэтому как бы для меня народ и политическое руководство не одно и то же, но страна, которая и руководство, которое сегодня э, осуществляет этой страной, она осуществляет прямую агрессию против братского украинского народа. И действительно, вы правильно сказали, что президент, очевидно, ну, тоже как бы пришел к выводу, что надо уже вещи называть своими именами, уже если Европейский да, парламент там принял решение и признал Российскую Федерацию агрессором, то что уж нам-то там э, юлить, вещи называем своими именами. И так оно и есть. Потому что какие бы мы там, к сожалению, да, Минские соглашения, хотя президент сегодня тоже сказал, что альтернативы им нет, другой площадки нет. Вот там нормандская четверка, но тем не менее э, они же не выполняются. Мы же прекрасно понимаем, что не так называемые вожди ДНР, ЛНР и ЛНР решают, да? или там не решали в Крыму те, кто им сегодня, марионетки, которые правят. Да? Решали, сидят в Кремле, в ФСБ, в ГРУ, и этим все сказано. Еще раз повторю ключевой пассаж президента, который, про который он говорил в время Сьогоднішнього маршу незалежності день незалежності майже збігається з роковинами жахливої трагедії під Оловайськом, яка стала наслідком прямого вторгнення підрозділів російської армії на території України. Минув рік, але ця глибока рана не гоїться. Біль не минає свято дуже швидко закінчиться, залишається до завершення літа всього навсього тиждень. Тим більше в останній день літа планується позачергове засідання сесії Верховної Ради України. Очевидна децентралізація йде до того, що буде дуже важкий початок політичного сезону, в тому числі від вас, від ваших колег, які є членами спеціальної групи тимчасової Верховної Ради України по розслідуванню обставин того, що трапилося під Іловайськом, будуть вимагати звіт. Чи готові сьогодні законодавці такий звіт надати? Військовий прокурор матіо скаже, що для остаточного так би мовити, завершення і з'ясування того, що трапилося під Оловайськом, потрібно ще кілька місяців. Ваш погляд, пане Сергія. Ну, я хочу вам сказать, что я был официально в прошлом созыве в комиссии по расследованию гибели наших десантников в Луганском аэропорту, помните, да, когда 49 человек погибло, там, летчики и десантники из 25-й бригады, и мы тогда, кстати, отчет представили, он есть, но он тоже не был озвучен. А что касается Иловайска, то я официально не был членом этой комиссии, просто как советник президента и как председателя афганцев меня туда делегировали уже тогда, когда комиссия была сформирована, я просто принимал активное участие, потому что, ну, мне это было поручено и мне это было не безразлично, но к официальным документам, скажем, я не не был допущен, поэтому парламент поменялся и документы окончательно, я так понимаю, сформированы не были. Хотя для меня, например, все было понятно, мы я участвовал, когда наши, скажем, наш генералитет и командиры, которые были батальонов по Деловайскому, когда они на депутатам, как депутаты, имеешь право на любой комиссии присутствовать, когда они рассказывали. Потом, когда мы ездили на Донбасс в Днепропетровске, мы с моим товарищем, депутатом Крутьем, тоже афганцем Виталием, заезжали к генералу Хамчуку в Днепропетровске. Несколько часов там с ним уже говорят тет-тет без прессы, скажем, ну, он рассказывал вот об этой трагедии. Я могу вам сказать одно, что ну, при всех тех просчетах определенных, которых были там со стороны отдельных батальонов, безусловно, если бы там туда тогда не вошли многотысячная группировка российских войск, безусловно, этого бы ничего не было. Россия это прекрасно понимала, что если Иловайск будет взят, то будет окружен Донецк и Луганск, и так называемые ЛНР и ДНР, они не прожили бы там, наверное, и месяца. Взятие Иловайска – это ключ до да взятия да. Донецка, 25 километров. Да, да. И, ну и окружен бы был и Луганский, и Донецк, поэтому, поэтому Россия пошла на прямую агрессию, на введение вооруженной до зубов многотысячной группировки. И я думаю, что ну, в силу того, что президент сегодня сказал, я думаю, мы все-таки услышим в ближайшее время ответы на поставленные вопросы по Иловайску. Хотя бы для того, чтобы не только для того, чтобы виновные в этой трагедии могли быть привлечены, но потому что я думаю, что виновных еще когда-то Гаагский трибунал будет судить. И они же не только на Украине там живут сегодня, но и за ее пределами. Ну и для того, чтобы не было в будущем таких военных просчетов. Пане Сергію, сьогодні святковий день, але якраз під час свята є можливість використати те, що називається робота над помилками. Ви людина, яка у Верховній Раді практично з 12-го з останнього скликання Української радянської соціалістичної республіки або першого скликання вже вільної незалежної України. Багато хто сходиться на тому з експертів, з військових фахівців, якщо так ретроспективно. Узагальнювати, підсумовувати наші здобутки, їх, на жаль, не так багато, як могло б бути. Наші промахи їх, на жаль, більше ніж теж могло б бути. Що найбільшим промахом стала фатальна недооцінка фактору Росії на пострадянських теренах, і, зокрема, бажання президента Російської Федерації Володимира Путіна знову таки поновити радянський Союз. Ну, а вы знаете, когда в 2008 году была так называемая восьмидневная война в Грузии, в Осетии, помните, в Южной. Я еще помню, ко мне пришел тогда в Севастополе, я был губернатором, адмирал Тенюх, наш командующий ВМС. И мы с ним тогда, дело уже прошлое, утверждали план. вдруг, знаете, нам даже смешно было, а если вдруг Россия с ума сойдет и нападет на Украину, тогда нам в это не верилось. Как мы будем скажем, в Севастополе, да, где базировался Черноморский флот, как мы будем отстаивать Украину. Я тогда, кстати, задал вопрос ему, а потом министру обороны Еханурову и Ющенко президенту о том, что говорю, слушайте, в Севастополе, где уровень симпатии населения там, зашкаливает 90% в России, где стоит группировка и бригада морской пехоты, прошедшая Чечню, 2500 человек, да? а у нас в Севастополе военно-морских сил Украины, не было ни одного сухопутного подразделения. Морская пехота была почему-то в Феодосии и в Керчи. И как мы там что, с помощью милиционеров будем защищать? И, и у нас там как бы были там несколько тысяч моряков. Но они все были флотские, знаете, корабельный состав. Там я еще тогда Танюху -то сказал, говорю, при таком подходе одним взводом возьмут мою администрацию морпехи, и ротой и возьмут твой штаб. Что в общем-то и произошло. И тогда было принято решение в Крыму развернуть бригаду морской пехоты. То, что сейчас вот только сделано. Один батальон должен был быть расквартирован в Севастополе и два батальона в Донузлаве, где в прошлом году наши корабли потом гоняли, помните, потому что тоже их некому было защитить в той бухте. Но потом пришел Янукович и он это все дело поломал. Мы, мы теперь понимаем почему. Ему, ему, ему как раз это было не нужно, да. Может быть, если бы мы успели развернуть там эту бригаду, может быть, нам год назад мы по-другому бы себя вели. Так что, действительно, ну, это так же, как 24 года назад, я помню прекрасно, когда ГЧП было, да, это же сегодня как раз, вот мы же голосовали ровно 24 года назад в первом созыве, да, тогда тоже... Никто же не ждал этого ГЧП, но свалилась к снег на голову. И многие из демократов, знаете, все пропали, все куда-то исчезли. Никого в Верховной Раде не было. А я же был еще тогда мэром Красноперекопска в Крыму. И у меня было такое ощущение, знаете, что как будто бы мне... На... Мы уже вдохнули свободы, уже декларация была принята о государственном суверенитете. И это было ощущение, что те ногой на горло наступили, потому что вся тогда партийная номенклатура ко мне тогда пришли и сказали, ну все, теперь мы тебя посадим, и таких, как ты, мы вас всех посадим, демократ. Я еще помню, сел, у меня была черная Волга, старенькая, которую мне Масол здесь дал на работу. И я выехал на Северо-Крымские каналы, между слез было обидно, просто вот стоял и думал, чем это закончится. Мы тогда на связи были с окружением Ельцина, с в Москве мэром тогда был Гаврил Попов, с его окружением, и мы, я им сам лично звонил, тогда же мобильных не было, и мы им говорили, ну как вы там, ну что вы там, вот эти несколько суток, да, вот этих как бы, а Горбачев же в Крыму был тогда, и а потом, я помню, когда ГКЧП провалилось, резко все прибежали в парламент, давай на Кравчука нападать, вот ты, дескать, не, что ты так плохо защищал. А Леонид Макарович, как мудрый человек, он говорит, знаете, ко мне пришел генерал армии Варенников, и три или четыре командующих округа, а советская армия на Украине насчитывала миллион двести тысяч группировка. Он говорит, а у меня два охранника, пистолет Макарова в сейфе и девять патронов. Ну, я мог разве что застрелиться, и как мне с этой армадой было сражаться с пистолетом Макаров? Да, поэтому действительно. Хотя я думаю, что сложно сейчас говорить, но мы в прошлый раз мы с вами говорили, вот даже мое последнее выступление, в последний день заседания Верховной Рады, я говорил, как Украина, которая имела там 52 миллиона населения, имела самую мощную, самую современную армию, группировку. Советской армии, да, потому что мы были на западном направлении, к нам из Германии, из Чехии, там из Венгрии выводились войска, а там было самое современное вооружение у Советской армии, потому что там блок НАТО противостоял. И вот, у нас был такой козырь, как Чернобыль, у нас был там такой козырь, как Черноморский флот, как газотранспортная система, и у нас был третий в мире ядерный потенциал, за который мы тогда э, ничего не получили. Мир тогда испугался развала Союза, я думаю, что тогда в Украине в обмен на эту 43-ю ракетную армию нам дали только деньги на то, чтобы мы вывезли оружие в Россию и уничтожили шахты. Я думаю, что вот в этом были серьезные ошибки, потому что э, либо надо было, возможно, пытаться оставить тактическое оружие, ну а если его как бы и не оставлять, то получить миллиарды долларов на э, только начинающую становиться на ноги молодую страну. Почему этого было не сделано, ну, я думаю, для многих загадка. То ли из-за отсутствия опыта государственного управления, то ли какие-то другие причины. Но я думаю, что первоисточники наших ошибок, они были еще в далеком 91-м. Ну, я думаю, может быть, в том, что тогда очень э, повильно, или слабо читали творческую спадщину залезного канцлера Немеччины Бисмарка, э, укрыла эти высловы, один из них, Ми постійно нагадуємо, цитуємо останнім часом, надзвичайно багато. Будь-яка угода з Росією не вартує паперу, на якому вона підписана. От, але загалом, якщо 24 роки тому в е, е, 91-му році оцінювати той тиждень спекотний, 19 серпня 91-го року всі радянські громадяни е, прокинулися під, як кажуть, під горки Гека От все це починалося 21 серпня у середу. ГКПЧП почало затухати 24 серпня у суботу. Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки на своєму засіданні проголосувала за незалежність. Таким чином Україна розпочала своє самостійне самостійне плавання. Ну і очевидно, можна погодитися з вами в тому, що ми здали ядерну зброю фактично за безцінь. хоча yeah, могли. Можна... Хотя да, могли, б. могли, б, могли, и могли я думаю, что и и повинны были. Я, я еще раз говорю, я не знаю, почему так, но понятно, что мы, наверное, не в состоянии были все это обслуживать. Но я, мне кажется, что те же американцы и европейцы, напуганные тем, что образовалась страна с третьим в мире ядерным потенциалом, если бы мы жестче себя повели, они бы, конечно, заплатили бы совсем другую цену нам за это дело. А мы прямо, это, мы этот козырь обратили в недостаток. Мы сказали, забирайте, уничтожайте, дайте нам денег только на то, чтобы освободиться от этого несчастья. А если бы мы это использовали как козырь, он ну, как те же поляки, помните, в Евросоюз вступали, да, накануне вечером они говорят, парламент, они да, мы вступать не будем, им долги списали, миллиарды дали там евро на строительство дорог там, и прочие дела, как бы, да, то есть, или греки сейчас, мы, посмотрите, мы за какие-то несчастные миллиард семьсот евро, мы принимаем кучу всяких законов, нам приезжает куча этих всяких международных валютных фондов, мы бьем по там, своим людям, отменяем льготы там, чернобыльцам, афганцам, семьям погибших и так далее, нас там тысячу раз проверяют, а греки, у которых там в четыре раза меньше населения, чем у нас, они тогда 120 миллиардов евро на всякий случай, теперь 86, да, им там вроде как собираются выделять. І там траншами по 20 мільярдів. А, а ми за мільярд сімсот здаємо проблеми. От, теж вопрос. Програма від першої особи. Ми завершуємо роботу, завершуємо спілкування з нашим студійним гостем, народним депутатом України, фракція блоку Петра Порошенка, Верховна Рада восьмого скликання Сергієм Коніцем. Дякую, що знайшли час прийти. Зі святом незалежності. Будемо оптимістами. Всього найкращого. До побачення. До побачення.